вечер. Сегодня у нас в гостях группа попутчиков. А ты сам-то кто, мил человек, будет? Обоснуй. Может, нам с таким попутчиком и не по пути совсем. Я певец Фил Круг. Исполняю свои песни. Да слыхали кое-что. А сам-то где, Чарльз, браток? Нигде. Да ты чё, Фрейрон? Поёшь о том, чего знать не знаешь. Походу, по свободе за блатня хорошо платят. А власти дельцев хочет срубить, фраер. За такой базарик я на воле язык отрежу. Алло, квартирант, ты вообще охренел, блин? Залез уже в кошачью подушку и спишь там? Ну ты молодец, давай, красавчик. Че ты пинжуешься? А че, скажи, здесь кормят. Хорошо кормят, здесь 8-я программа. Жрать на шару дают. Почему бы нет? Можно и поспать на мягеньком, и покушать на шару. Ну ты красавчик, молодца. Ну-ну, отдыхай, отдыхай. Скажи, здесь хорошо, мягенько, тепло. А чего бы здесь не поспать? Да. Кушать постоянно, полная кормушка, так что жить можно. На колени купола, рядом чудотворный крест с иконами, чтобы играли там колокола. Подкрадываюсь к тебе и закрываю твои глаза ладошками. Ты нарочно говоришь: «Отец, Татьянка!» Я смеюсь: «Нет, нет, не угадала!» Отцу с Танюхой привет. Деньги в конверте не шли. Суки, все вынут. Но я ж назло им вернусь, потому что ты меня ждешь. В твоей песне надежда есть. То, что никто даже языка отнять не может.
Это тебе вместо ксивы. На любой зоне примут. И вот еще что. Зубами цепляйся, но сделай так, чтобы тебя не только за забором слушали. На воле бой. Чтобы все знали. Знали, что и здесь тоже люди живут. Ну, давай что-нибудь повеселее, что ли, а? Ну, если зал не против. Любимый мой Подольский. Начали!